говорит о Национальный банк, об этом говорят представители Министерства финансов. Комиссия об этом не раз говорила. А какой нюанс? Средства действительно они аккумулированы, где-то они находятся в банках, часть средств находится за пределами страны, но принадлежит гражданам Украины, часть средств, как находится под матрасами. Как и заставить работать экономики. Вопрос ключевой доверия. А давайте забудем о гражданах, просто посмотрим на классических инвесторов. Украина сегодня нуждается в инвестициях, в модернизацию экономики. По разным оценкам сумма потребности инвестиций больше 200 миллиардов долларов. Где взять деньги? Источников несколько. когда могут быть государственные инвестиции, там могут быть частные инвестиции, как внутренние, так и внешние. Государство имеет определенные возможности инвестировать в модернизацию инфраструктуры, но эти возможности ограничены. Смотрим на иностранных инвесторов. Украина находится в конкурентном поле, где есть другие юрисдикции, которые ну, также достаточно активно пытаются привлечь инвестиции. Вопрос, как за них бороться. Мы должны быть конкурентными. И когда мы говорим о внутренних инвесторах, чем они отличаются от внешних? Их интересуют те же самые вопросы. Это стабильность, предсказуемость, налогообложение, комфорт. Один из ключевых вопросов – это защита частной собственности. Наверное, один из принципиальных вопросов. Комиссия делает достаточно большие усилия в этом направлении, но мы не являемся единственным регулятором данного вопроса. Есть судебная система, есть ряд других вопросов, в частности, поднимался вопрос бизнеса, есть там другие видения относительно бусмен на финансовом секторе, это лицо, которое должно выступать на разных грантам и между правительством и инвесторами, которое бы защищало или оставило интересы инвесторов. Большое количество рейдерских всяких захватов в последнее время, ну, не последнее время, 5-7 назад более активный был период, вряд ли привлекает сюда иностранных инвесторов. Когда мы говорим, частный инвестор почему не идет сюда, он также боится банковская система создала механизмы гарантии а, депозитов. Создали фонд гарантирования вкладов. А медленно, по чуть-чуть, по чуть-чуть доверие банковая система восстановила. И сегодня, наверное, это у ну, самое мощное в финансовом секторе, а, самый мощный сегмент, который привлекает к сбережению. Но далеко не все. Что нужно для того, чтобы деньги пришли на фондовый рынок? Я согласен с предыдущим докладчиком, сейчас с господином Леоном, что без создания а, института институциональных инвесторов, то есть длинных денег, в экономику деньги мы не получим. Без создания, без проведения пенсионной реформы, без создания накопительной реформы деньги в экономику не пойдут. И только когда институты, институциональные инвесторы будут вкладывать деньги в экономику, к ним уже будут присоединяться как иностранные инвесторы, так и частные, потому что они будут выступать с разной подушкой в случае кризисов или потрясений, за которые там можно спрятаться. Вот мы помним все восьмой год, почему фондовый рынок очень сильно просил. Потому что у нас отсутствует, отсутствовал, и в ближайшей перспективе, наверное, пока не будет класса институциональных инвесторов. Поэтому, конечно, на эти деньги мы рассчитываем. Эти деньги могут стать очень хорошим драйвером для развития экономики. Кстати, возвращаясь к пенсионной реформе, есть разные модели по ее проведению. По некоторым из них, в случае проведения пенсионной реформы, экономика может... Ускорится от половины процента ВВП в вот, год до полутора-3% ВВП. Соответственно, на растущей экономике инвестиционный процесс ускоряется. Интерес фондовый рынок начинает привлекать. Опять-таки, если мы посмотрим на ситуацию, которая сегодня ставки. Банк в банковском секторе вы можете разместить депозит гарантированно, опять-таки, гарантированный фондом вкладов под 20% годовых, это без, ну, практически без рисковых банков. Это топовые банки, государственные банки дают ли такую доходность сегодня фондовый рынок в соответствующим риском Не дают. Поэтому здесь нам, наверное, совместно с коллегами, коллегами из финансового сектора, Министерством финансов, Национальным банком, Министерством экономики, разрабатывать совместную программу развития финансового сектора, которая бы четко укладывала стратегию экономического развития страны. Мой взгляд. Спасибо.